Еще раз! Звуки улиц! Скоро рассвет, выходных нет, ключ погони, полетели, нужно писать чью-то тетрадь, кровью метрополитене. Привет. Сначала представься, как тебя зовут? Меня зовут Арсений. Арсений, откуда ты узнал о костернике? Костерники я узнал от своих друзей. От друзей? Да, они сказали, что будет костерник, ну и навязался. Не узнавал? Нет, не Откуда узнавал. Они узнали? Нет, не узнавал, не Ну, хорошо. интересовался. А друзей, окей. А что ты вообще ждешь от костерника? Ты у нас первый раз. Ну, костерники, да, но я был на квартирнике как-то раз. Зеленая лампа. Не-не-не, это было давно, на оттепели вроде, что-то такое я был. То Это уже та- не наше. Ну да, но там было что-то вроде того. Ну да, похоже. Да. Стихи, песни, все дела. Ну вот я ожидаю примерно того же, очень интересно. Пока забирается Окей, костер. тогда мы подойдем к тебе после и спросим, Костер у как нас тебе понравился, означает, оправдали что, тебе ожидания. Хорошо. И еще вопрос. Также для нас костер означает Вот то, что ты у нас пока что только недавно, только пришел, и первый раз. но он пока... Вот тебе пока что нравится наша атмосфера? Ну, Вообще, да, мне нравится состав молодежный, нравится. Ты пришел бы к нам еще раз, пока поначалу? Ну вообще, пришел бы в принципе, но тут первый и последний раз буду. Да. У нас такая А фишка, по кто Владивостоку помнит, как уже? называется этот костер? Спасибо большое. Пожалуйста. Привет, представься, как тебя зовут? Меня зовут Маша. Очень приятно. А ты у нас уже была на костернике или в первый раз? Первый раз. Откуда узнала о нас? Из паблика ВКонтакте. Нашего паблика или Комсограмма? Вашего паблика. Ты у нас подписана? Да, подписалась после этого. О, очень приятно. Что ты вообще ожидаешь от костерника, судя по вот начальной атмосфере? Ну, наверное, классных песен, музыки, новые знакомства, незабываемые эмоции. Что-то такое, какая-то атмосфера прошедшего лета. Не знаю, наверное, что-то такое. Встречи осени, наверное. Да, вот именно того. У нас еще костерник не прошел, мы это спросим еще после, но вот по начальной атмосфере ты бы пришла к нам еще раз? Да, мне нравится так уютненько, и то есть много людей интересных, снимают, фотографируют, много гитар, много... Мне прям все нравится, не знаю, как прям описать, но я очень жду того, что сейчас будет, да. Ура, ура! Все, спасибо большое. Спасибо. Вороны на крыше, чтоб они слетались, ты, наверно, слышишь, и они немного лотосы завяли, дальняя дорога у нас в России, вьюги и метели, каждый раз встречаясь, хочешь быть смелее, только не зови меня, я не приду. Я как в тумане, я в бреду. Проверить время подведет черту. Огни над домом, огни. Не уходи, не уходи. Я поднимаюсь, небо бьет меня. Я опускаюсь, солнце жжет меня. Ни здесь, ни там мне нужен взгляд чужой. Да где ж я свой, кто сможет быть со мной? Обращаясь к небесам, видишь слезы в моих глазах. Не уходи, останься взорком. Привет, я Женя. Первый раз на костернике. В принципе, все. Играю кавера. Скорый поезд к дому мчится, полечу домой, как птица, полечу, как птица я. Жизнь начнется без авралов, сундуков и генералов, демобилизация. Жизнь начнется без авралов, сундуков и генералов, демобилизация. Я приеду к тебе вскоре, будь спать спокойно, город кленов и акация. Бомжа потом можно будет сыграть. Александр, налейте пиво человеку молодому.
Я думаю, сегодня я только в соках. Итак, и следующий на сцену выйдет сибирская Ксения. Белая стена, мы с тобою не подобны, нет ни одного признака. Геометрия на пальце, а в мозгу лишь химия. И то, что мы встретились с тобой, как две линии, параллелепипеды, катеты и синусы, теоремы, признаки, все мимо меня. Ведь я думаю о том, что мы с тобой не параллельны, мысли крутятся себя. Наши чувства так неточны, у любви уже нет конца. Ты возьмешь, я Его слова ты, оно вообще ничего не скажет. Мое сердце, как черное море, бушует на волне волна. Депрессивность и серости бури добавляют голубые глаза. Но не я в отражении дна, она, та блестяшка она, а не мы, лишь она, и она, и она, и она. Давай, забери мое сердце и край, найдешь новое, так забирай. Оно яркими огнями кричит под лучами весенней луны. Роняй, разбивай мое сердце, меняй, как сорока. Первый вопрос выступающего. Как вам вообще выступать в акустике? У вас? Вы впервые выступаете в акустике, вы где-то выступаете? Ну да, это необычно, потому что нет аппаратуры, нет микрофона, только акустическая гитара. Ну это интересно. Мне было интересно, как люди реагируют, и я смотрела на реакцию. Все было в целом хорошо. Вы впервые на таком мероприятии, типа костерника, такого квартирника? Я организую квартирник иногда. И да, я была на похожих мероприятиях. Есть оттепель, но я думаю, что здесь Ой, приятно, да, приятно. ну это необычно, реально на костернике костер. Вау. Уважаю. Что бы вы добавили, или что бы вы хотели пожелать Красному Знамени? Красному Знамени, наверное, вы в общем скажете. Что добавить, может, все хватает? Да, на самом деле очень классная атмосфера. Я не могу сказать, что чего-то прям вот не хватает. То есть сидишь такой, блин, вот это можно было добавить. Нет, все очень круто. Очень классные ребята выступают на самом деле. Несмотря на то, что многие типа кавера, но при этом они очень хорошо, грубо говоря, переделаны. То есть, интересно смотреть, интересно слушать. Что вы пожелаете Красному Знамени? Развиваться. Становиться еще более крутым, если так можно сказать. Я вообще не знаю, что это такое. Успехов. Денег. О, Денег. вот это нам Денег. надо. Денег нам надо. Все, Аудитория спасибо. хорошая. О, аудитория это тоже важно. Чтобы у нас не было таких вот. Как мы. Нет, очень хорошая аудитория. Все, спасибо большое. Это с вами был Ярик, и все. Всем пока. Не думай, что все обойдется. Не напрягайся, не думай об этом. Все будет круто, все перевернется. Все, что тебя касается, все, что меня касается, все только начинается, начинается. Все, что тебя касается, все, что меня касается, все только начинается, начинается. Помни мне,
через тысячи километров. В голове только где ты, с кем ты. Я пишу тебе, но кто же я? Для тебя я просто забыл о том, как любил, о том, как хотел с тобой быть. И Настя снова туда, не знать бы пора, кто я для тебя. Сколько еще нам нужно сделать открытий? Сколько тысяч раз в крутых обрывах мне снова прыгать во тьму? Фейерверки, праздничный сцен, как забытая горстка открыта кому? Сколько еще миллиардов фар? Все по встречной. Лучи общения, алмаз, вдруг в темноте зимней ночи отогреет меня. Столько фраз, что кричишь, что молчишь, и снова по бесконечной. Но жребий брошен, и сердце снова просит огня. Нет, не надо пустых слов. Здесь, в тайниках реальности, кладбище снов. И мы все получим свое, так же, как и я. Мы все получим свое. Распалясь от разговора, парень, между прочим, рассказал, как однажды в бурю ради спора он морской залив переплывал, как боролся с дьявольским течением, как швыряла молнии гроза. Она смотрела с восхищением, смелые горячие глаза. А потом, вздохнув, сказала тихо: «Я бы там со страха умерла. Знаешь, я ужасная трусиха, ни за что в грозу не поплыла». Парень улыбнулся снисходительно, притянул девчонку не спеша и сказал: «Ты просто восхитительная, ах ты воробьиная душа». Подбородок пальцем ей приподнял, слава, качался воздух, и ветер пел. И для нее сегодня мир был сплошь из музыки и звезд. Там потащили тогда нежных музык, шли вдвоем сквозь спящих дорог. Парень со спортивной нормальный человек. Шагами заполняя пустоту, цветущая аллея на виду, над головой туман лживых фраз, что близкие давали лишь на раз. А демон обхватил рукой плечо и дышит ему как горячо. Я помню все, а где сейчас я и вы? Я помню все, но ты сейчас один, сейчас один, забытое его имя и мораль. А демон шепчет в ухо: забывай. В ладонях тает пепел перемен, а почерк скачет каплями измен. Лукавый затаился тенью прав и начал склеп могильный вырезать. Я помню все, где сейчас я и вы. Я помню все, но ты сейчас один, сейчас один, сейчас один. Сколько лет прошло, все о том же. Театра вода, все того же девочка с глазами самого синего льда, тает под огнем пули.
пожалуйста, не умирай, или мне придется тоже. Ты, конечно, сразу в рай, а я не думаю, что тоже хочешь сладких апельсинов, хочешь звук рассказов длинных, хочешь я взорву все звезды, что мешают спать. Пожалуйста, только живи, ты же видишь, я живу тобою. Моей огромной любви хватит нам двоим с головою. Хочешь море с парусами, хочешь музык новых самых, хочешь я убью соседей, что мешают спать. Тихо лужи покрывает лед. Помнишь, мы с тобою целовались ночи напролет под шум прибоя. Это лето не вернуть уже, я знаю. Но когда печаль в моей душе, я вспоминаю Ялта, парус. В этом мире только мы одни. Ялта, август, и мы с тобою влюблены. Ялта, парус. В этом мире только мы одни. Ялта, август, и мы с тобою влюблены. Нам с тобой пришлось, кончилась путевка, и вагон плацкартный меня нес в новую Каховку. Не забуду ночи при луне и твоя улыбка. Ты открытку подарила мне, а на той открытке я парус. В этом мире только мы одни. Ялта, август, и мы с тобою влюблены. Ялта, парус. В этом мире только мы одни. Ялта, август, и мы с тобою влюблены. Отзыв. Дашенька.